Что там? Да. Приключения Алены Волчевской 1. Часть 1. Ладно, я не пойду. Ты прошла? Где? Алена, я вся в дерьме. Я думала, ты рисунки упустила, я уж тебя убить хотела. Думаю, вообще страх потеряла, что делать. Капец. Да, это кусок был. Кля. Как будто ты... Улянь, тут можно ноги помыть. Ты дебил, они сейчас промокнут, они замшевые. Они не промокнут. Они замшевые. И шо? Не убивай. Алене вещи приготовили. Ален, что ты? Побежали, берем. Текаем, текаем, текаем. Ты вещи взяла? Куча, ты вещи не взяла, я же тебе приготовила. Пошли так. А то тут... В общем-то, видео ни о чем. Как и я. Да. И задрала уже кашлять. Вот всю дорогу кашляет, всю дорогу кашляет. Жить меня не дает, господи. Что делает? Кстати, погода вообще шикарная. У меня, наверное, рука трясется, какой-то бомжа. Знаешь, такие песцовые лейкопластыри на груз? Знаешь? Нет. Там... Ну, короче, есть такие, они ужасные. Не ударилась. Дебил. Мне было больно. Ладно. Все. И я тогда, когда начала